Представители знака зодиака Водолей. Здравствуйте, мои дорогие Водолеи. Таро расклад. Кто или что спешит в вашу жизнь? Таро прогноз. События ближайшего будущего. Таро на неделю с 21 по 27 апреля. Вот давайте с вами узнаем, кто или что спешит в вашу жизнь и с чем это будет связано. А также достанем карты как знаки судьбы, что вам хотят сказать на неделю высшие силы, что вам нужно услышать. И, конечно, останемся реалистами. Любой прогноз или расклад не расскажет о личной истории каждого из вас. Но искренне надеюсь, мы с вами проведем приятное время и какие-то подсказки все же вы получите. Итак, кто или что спешит в вашу жизнь? События ближайшего будущего. И карты пасьянса. Я смотрю, что у вас совпадает, и вы смотрите. Каковы события ближайшего будущего? Вообще доброй энергии, как и до конца апреля, так и, забегая немного вперед, должна сказать, и на май тоже. Семейное счастье, какая-то история любви, история личных взаимоотношений, ваша семья, взаимоотношения с детьми, с родственниками. Или вопросы по поводу убранства дома, делать жилье более комфортным. То есть вот это вот семейное счастье, это как и наши домочадцы или наши какие-то контакты, которые нас радуют. Но это еще и конкретно могут быть вопросы дома, вопросы жилища, возможно, и каких-то согласований. Не исключаю по этой части. Но это, безусловно, вдохновение, какой-то эмоциональный подъем, радость. Раньше считалась подкова как удача. Корабль. Исполнение желаний, но еще работа с информацией, может быть, по части переезда или какие-то могут быть многочисленные перемещения на этой неделе, одним словом. Тут что-то будет и приятно, и скучать будет некогда. Но, может быть, это вы какой-то такой грандиозный более план задумали для себя, и я могу предположить, что при правильном просчете вот какую-то стратегию, тактику вам явно нужно разработать и при этом быть готовым корректировать. И тогда очень значимое или знаковое какое-то ваше желание у вас исполнится. Ну и не замечтаться, конечно, тоже, потому что у вас совпадает змея. У нас сегодня год змеи. И змея, она внимательна, она наблюдает сначала, анализирует и только потом действует. Конечно, иногда эта карта говорит о страстной любви. Ну, наверное, это не для всех актуально. И также она говорит о том, что ты, смотри, Водолей, там не замечтайся, потому что может какое-то лицо за вами наблюдать. Вот так вот неприметно, словно скрыто, вам ничего не говоря. Или наоборот, говорить вам одно, а самому себе задумать что-то другое. Ну, давайте посмотрим, что же еще откроют карты. Иногда это просто как завистник какой-то, лицо, которое вам завидует. Это может быть, кстати, самая разная информация, когда просто из-за зависти вам может человек говорить что-то такое, как мы говорим, есть поговорка «наводить тень на плетень». То есть нет никаких реальных оснований. Но, может быть, видя ваше довольное лицо, иногда бывает такое, именно из-за зависти. Человек желает внести ложку дегтя, чтобы не было очень хорошо. Поэтому к любой информации относитесь ну, крайне сдержанно. И о себе много не рассказывайте. Череп– это переживание, это не есть какая-то конкретика или помеха. Наоборот, тут добрая энергия у вас. Но в результате кто-то может что-то, как мы говорим, ляпнуть. И вот это слово западает, или мы начинаем что-то анализировать. А в принципе это не имеет к делу никакого отношения. И правда, я уже могу сказать, я не вижу преград. Вопросы любви, может быть, встречи. У кого-то взаимоотношения, может быть, недавно начались или возобновились. И какие-то контакты, признания в любви, подарки. Или ожидание встречи, когда вы куда-то намереваетесь поехать. Именно, ну, может быть, это и как свидание где-то назначено.
или какое-нибудь романтическое путешествие. Такое тоже допускаю. Вы знаете, вот действительно есть какая-то змея, которая вам может привносить неправильные мысли. Где-то вот эта сердечная тяжесть именно из-за того, что кто-то что-то сказал, а это к делу не относится. Это просто намеренно человек пытается вас, ну так вот немножко добавить вам негативных эмоций. И самое главное будет в этом не застрять. Идите вперед, мои дорогие водолеи. И не анализируйте чужие слова. Но при этом нужно самому быть как змея. Все подмечать, все анализировать, что люди говорят. И делать выводы. Но остальных каких-то таких видимых препонов или чтобы, ну, каким-то образом, даже если есть персоны, они у каждого в нашей жизни есть, правда? Есть и те, которым мы не нравимся, ну так и что, не конец света. Ну, есть и те люди, которые нам завидуют, ну и что, опять же, куда мы их денем? Нет, это тоже наше все. Поэтому мы просто идем вперед. Будьте мудры, мои дорогие водолеи, это вам поможет просто, знаете, не заметить какую-то колкость, высказанную в ваш адрес, или наоборот, какую-то лесть, чтобы так это усыпить ваше внимание. А когда мы более осознанны, мы все подмечаем, все анализируем, вот как та змея, делаем правильные выводы и, кстати, никому ничего не говорим. Выводы сделали и пошли дальше. Смотрю, что у вас еще совпало. Мы можем сложить как по вертикали, так и по горизонтали крайние ряды. Но я не вижу, чтобы что-то совпало. Перемешаю карты, посмотрю. Да, действительно нет совпадений. Давайте первый наш вопрос. Кто или что спешит в вашу жизнь? С чем это будет связано? Кто или что спешит в вашу жизнь? Тройка жезлов. Это вы сами куда-то уже спешите. Тройка жезлов – это как и буквально преддверие поездки, переезда, смены работы или какие-то профессиональные вопросы. Опять же, ваше творчество, достижения – это будущего карта. Но, видимо, эта неделя словно подготовка. У кого-то может быть и так. Когда вы готовитесь, может быть, и уже билет куплен. Как вот эта девушка стоит и смотрит вдаль серфингом. Все, она уже наготове. И почему она стоит? Не потому, что это пауза какая-то. Она так мысленно проверяет, все ли она с собой взяла в будущее. И кто или что спешит. Вы сами куда-то торопитесь. А к чему все идет? Мир. А ведь и правда, у кого-то далекое путешествие. Ну или недалекое, но очень интересное или очень желанное. Карта «Мир» — это, безусловно, гармония. Это где-то и наше творчество, это ваша популярность, мои дорогие. Это еще буквально видеть мир. И у кого-то очень далеко планы наполеоновские, может быть, даже у вас такие имеются. И вы знаете, ведь у вас все получится. По аркану «Мир» мы подводим итоги. Мы все-таки достигаем того, к чему мы стремились. Это новое качество жизни, это новые возможности, безусловно. Это встреча, это когда вы вот это достижение по части ваших личных честолюбивых планов. Вы ведь тоже достигаете. Всячески положительная карта. И когда мы можем со всеми примириться, договориться, когда мы умеем быть дипломатами, ну, практически, опять же, нет ничего невозможного. При должном настрое, при должном внимании, ну, может быть, и буквально, когда вы куда-то собираетесь, не дайте себя от чего-то отговорить, то, что вы именно хотите осуществить. Или не обращать внимание мы должны, но не принимайте близко к сердцу, к примеру, какие-то суждения о вас, потому что вы уже словно на пороге между прошлым и будущим. И это как знак судьбы. Давайте еще знак судьбы, конкретно такую карту достанем, что вам хотят сказать. Но вот будет правильным с кем-то примириться или нейтрализовать какую-то конфликтную ситуацию. Может быть, для вас тот конфликт, и здесь ведь у каждого может быть по-разному. У кого-то конфликт с соседом или какая-то ситуация из прошлого, тоже дистанция между двумя людьми, не смогли договориться. Это карта первой победы, когда мы пытаемся что-то один другому доказать. В итоге ничто не доказали, и все расходятся при своем мнении. Но вот эта конфронтация, она о чем говорит? Даже те люди, которые были, может быть, в нейтральном отношении по
именно во взаимодействии с нами. И если мы начинаем какой-то конфликт словно распылять, подливать масло в огонь, тогда был маленькая искорка, а тут уже пламя. Ну, кто знает, из нейтральной позиции человек может перейти в какую-то конфронтацию. Поэтому, в принципе, знаки судьбы. Не мешайте себе. И это как-то через взаимодействие с людьми проходит. Может быть, и люди некоторые будут вам что-то и говорить такое не очень лицеприятное. Или будут настаивать на своем. Все же пятерка мечей – это какой-то конфликт. Может быть, этот конфликт был и в прошлом. Поэтому тут, с одной стороны, просто нужно сделать выводы. И не обострять какую-то обстановку раз, или конкретному человеку не вспоминать, а вот ты помнишь, что там было. И у кого-то это может касаться личной жизни, а у кого-то выяснения вопросов и по работе тоже. Не осложняйте свою жизнь. Повторяюсь в очередной раз, серьезная карта для вас – это как знаки судьбы, подсказка судьбы, к чему все идет. Правда, куда-то вы поедете. По рыцарю Пентаклей это медленный, правда, но уверенный успех. Должна сказать, если к чему все идет, вы хотите решить какой-то финансовый вопрос. Может быть, вам нужно сделать какую-то проплату. И с деньгами, ну, как-то не очень все гладко. Я не могу сказать, что денег нет. Вовсе нет. Я не об этом. Но бывают в нашей жизни какие-то более глобальные платежи, когда нужна весомая сумма, а она у вас как-то задерживается. Я к чему? Когда выпадает рыцарь Пентаклей, всегда есть человек, который нам приходит на помощь. И даже вот если подобная финансовая ситуация, здесь вам кто-то помогает. Причем это могут быть даже те люди, на которых вы не рассчитывали. Это может быть даже тот человек, с которым был прежде конфликт. Вот, кстати, тонкий такой нюанс. То есть где-то оцениваете еще и людей с той позиции. Но бывают люди, которые говорят иной раз резко так, нас это словно в жар бросает от их слов. А тем не менее, в какую-то патовую ситуацию они придут на помощь. Мы все психологически, в нашем восприятии, в умении выстраивать отношения, мы все разные. Поэтому не рубите сами с плеча, ну и сами будьте дипломатами, опять же, мир. Когда среди вас обстановка такая более миролюбивая, вам это многократно помогает, потому что я часто еще называю рыцарь Пентаклей карта марафонского забега. У вас вот этот план, или куда вы спешите, или что вы хотите осуществить, где-то карта говорит или тот выбор, который ты делаешь, Водолей, это лет на 10-20. К чему же это еще идет? Знаки судьбы. Какое-то взаимодействие точно должно быть продолжено. Вот правда, не настаивайте на своем. Или, может быть, какая-то история не может быть очень быстро решена. Хотя двойка Пентаклей нам как жонглер изображен. И это карта спонтанности. Вот у вас здесь будет, между прочим, возможность решить спонтанно какой-то вопрос. И помочь вам может даже тот человек, с кем был прежде конфликт. Поэтому вы правильно выстраиваете как-то взаимоотношения. Здесь, знаете, не все однозначно. Ну, я могу допустить, и не все люди братья, и не все золото, что блестит, но может быть и такой казус, когда вам приходит на помощь именно тот, на кого вы не рассчитывали или меньше всего думали. Или, может быть, у вас был конфликт, а тем не менее человек к вам искренне относится хорошо. И вот эта спонтанность, она как раз и проигрывается. А еще такой момент, как знак судьбы. По двойке Пентаклей может сложиться такая ситуация, что вам куда-то нужно срочно поехать. Или вас куда-то приглашают. Или вот буквально мы сидим на работе и занимаемся своим делом. Приходит какое-то сообщение. Или, может быть, и вы прежде, ну, как для примера, вы собирались поехать в какую-то инстанцию, согласовать какой-то документ. Вам звонят и говорят, а вот приезжайте прямо сейчас. Поверьте, мои дорогие водолеи, вот прямо сейчас лучше быстро договориться, отлучиться, и вы решите быстрее какой-то вопрос. Вот этот момент спонтанности, он проигрывается. А есть еще такой момент, когда по всем вот этим сочетаниям карт, когда может вернуться какой-то человек, или вы можете пытаться кого-то вернуть, потому что увидите, что вам могут быть просто полезны, или вы заинтересованы в каком-то человеке. Этого я тоже не исключаю. И это все как знаки судьбы. Сфера ваших достижений. Страшный суд.
Суд вовсе не страшный. Это карта избавления от боли, выздоровления, избавления от страданий. Но, видимо, вот как на этой карте изображена девушка, которая, да, есть она сама и есть образ. И вот в образе она уже чувствует, словно она оттолкнулась от этого дна или от какой-то, может быть, прежней патовой ситуации. Говорят же психологически, словно иногда нам, ну, мы вынуждены коснуться дна или уйти к какому-то нулю. И нам это очень тяжело. Но с другой стороны, именно в этом сложном каком-то состоянии, которое очень часто и бывает по пятерке мечей, это уже тот базис, какая-то твердыня, от которой мы можем оттолкнуться и словно выплыть на поверхность или всплыть на поверхность, да. Страшный суд для вас между прошлым и будущим, по крайней мере, вот вы эту неделю можете чувствовать. И с одной стороны, завершать одни какие-то проекты, и карта говорит, не оглядывайся назад, ну и тебе только в полный вперед, и вы уже строите планы на будущее. И действительно, карта может говорить о каких-то документальных согласованиях, пересмотре, может быть, контрактов или каких-то документов. Ну и одновременно планы на будущее вполне конкретные у вас уже есть. Личная жизнь, любовь. По пятерке жезлов это какой-то информационный хаос. Может быть, вы и сами ищете нужную информацию, но не так просто. Иногда по этой карте нам нужно словно ворох информации перелопатить, пока мы выудим какое-то рациональное зерно. И люди могут вызывать на какую-то конфронтацию, или люди вас могут куда-то торопить, подталкивать к чему-то, или вам могут и обещать что-то, а по пятерке жезлов это не совсем те персоны, которым следует доверять. Тут больше на себя самого нужно рассчитывать. Или какие-то есть незаконченные темы по работе, которые тоже вы должны закончить. Вам тут могут такие золотые горы, кисельные берега. Все-таки жезлы, дела, работы, бизнес и деньги. Поэтому я больше отношу именно к вашим достижениям. Но есть, видимо, те вопросы, которые, не надеясь ни на кого, вы должны решить сами. Или закрыть, может быть, сделать какую-то работу. Хотя не совсем про личную жизнь, давайте еще личную жизнь. Вот вам словно, мои дорогие водолеи, нужно соединить вот эти два разных берега. И ничего другого не остается, как пройти над обрывом. Не смотри вниз. И девушка смотрит в книгу. Здесь буквально знание – это сила. И лампочки, как волшебные такие воздушные шары, которые придают девушке равновесие. И лампочка, если мы говорим свет, учение, свет – поэтому, может быть, какой-то вопрос вам придется изучить или вот из этой информации выудить рациональное зерно, ну и надеемся сами на себя. Вас могут от чего-то отговаривать, с вами могут спорить, могут, правда, мои дорогие водолеи, но, тем не менее, вам все равно нужно идти. Вам придется держать баланс, вот этот аркан мира, я об этом говорила. Словно по тоненькой жердочке вам придется пройти над обрывом между одним берегом и вторым. Что-то соединить. Может быть, соединить или поступить как-то так, чего от вас не ожидают. Или поступить так, как никто до вас не делал. Есть вот что-то такое, как я выбираю свое направление, и я по нему иду. Это вы, если мы спросили, кто или что спешит в вашу жизнь. Это вы сами куда-то торопитесь, спешите, хотите осуществить какой-то свой план. Давайте мы с вами достанем как карту совет. Ну, правда? Вот этот берег, это как 13-й аркан. Или страшный суд, не оглядывайся назад. У вас уже какая-то, знаете, путеводная звезда, или вот этот мир. Уже есть какой-то договор, может быть, и правда. Или, может быть, договоренности. Или пусть это ваш план, намерение, цель, мечта, то, что вы хотите осуществить, и она действительно для вас как путеводная. Но есть еще, видимо, те темы и вопросы, которые из прошлого вам не должны напоминать потом в будущем. И вот на этой неделе вам словно вот эти гештальты нужно закрыть, чтобы потом не было каких-то обратных ситуаций, мои дорогие, чтобы потом больше было радости. Для того, чтобы не было каких-то незакрытых тем или нерешенных вопросов. Но есть то, как и прошлое, само-то тоже пытается от вас оттолкнуться. Если страшный суд говорит, не оглядывайся назад, но и 13-й аркан говорит, закончился какой-то ваш жизненный этап. Да, в момент перехода мы можем чувствовать
но словно штормит нас. Или словно сквозняк, да, это вот как мы открываем дверь, допустим, и находимся на пороге, и дверь открыта, а если где-то открыто окно, мы вот этот поток воздуха ощущаем, и порой можем замешкаться, а стоит ли идти дальше? Что ж там происходит такое? Что такой порыв ветра? А тем не менее идти вперед придется. Но тем не менее есть еще в вашей жизни те вопросы, в которых нужно сыграть какой-то красивый заключительный аккорд. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые водолеи, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.